Хамелеоны – одни из величайших мастеров камуфляжа в природе. Они известны не только своей способностью менять цвет, но и удивительными охотничьими навыками. Хамелеоны меняют цвет не только для того, чтобы скрываться. Они также используют это для выражения своего настроения и регулирования температуры тела. Их языки могут вытягиваться на расстояние, равное двойной длине их тела. С помощью этого длинного языка они ловят свою добычу молниеносным движением. Глаза хамелеонов движутся независимо друг от друга. Одним глазом они могут следить за добычей, а другим – проверять окружающую обстановку на наличие опасностей. Так они полностью контролируют все вокруг. Несмотря на медлительность в движениях, во время охоты они действуют невероятно быстро и точно.